людей, я видел уже, наверное, даже представлять не надо художника. Тем не менее, несколько слов я скажу. Ну, я напомню, что это у нас третья выставка. У нас было две выставки, такие более экспериментальные, более однородные. Эта выставка ретроспективная, насколько я понял. Это конец 90-х и по настоящее время. То есть она показывает разные периоды творчества. Вот. Но и видно, как менялся взгляд художника, и, может быть, не только художника. Я так понимаю, что это же у вас затронуло разные время вашей судьбы. Вот. Объединяет, однако, все эти работы и все выставки вот все-таки объединяет некий почерк, который я вот уже наблюдаю. Это очень внимательное отношение к окружающему, к природе, к предметам. Хочется рассматривать детально все. Вот я так совпало, что вот я как раз ездил сейчас по глубинке российской, и тоже вот когда вырвался за пределы там Москвы там и прочее, сразу попал в какую-то тихую атмосферу, где вот рекламы уже нет, уже ничего не кричит, вот все такое тихое, спокойно, все хочется взглядываться. Потому что реклама, она приучила отворачиваться. То есть вот бежишь, реклама уже даже ее не замечаешь. А тут ничего нет, и начинаешь всматриваться вот в заборы, там, в кусты и прочее. И вот для меня это как подарок, просто продолжение путешествия. Вот я вижу, что то есть продолжение такого тихого путешествия, продолжение всматривания, чего я вам советую. Тут даже говорить об этой выставке надо меньше, надо больше смотреть на картины. Ну, понятно, что это работы все профессиональные, потому что вы релиз читали, что это не самодеятельность, это очень серьезная школа за этими работами стоит. Вот. Ну и потом, я так понимаю, большая душевная работа, что повлияло больше, наверное, либо какая-то духовная практика, либо взгляд художника. Здесь все это перемешалось, я думаю, здесь не разделить этих вещей. Вот. Мне бы хотелось немножко, чтобы отец Александр рассказал про свое творчество, потому что надо пользоваться